Здравствуйте. Как настроение защитников сквера? Пока, Есть надежда? Пока еще только на, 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 на начале. Да не, ну с первого судебного заседания сразу выиграть. Ну, такого не бывает. Надо да, пройти 3-4, а потом уже, может быть, появится лучик надежды. Ну, конечно да. надежда есть, а там ну, посмотреть. В данном случае у нас немножко зависит от позиции прокуратуры. Да -да. Если прокуратура полностью поддержит в том объеме, который они обладают документами, то у нас даже сейчас сегодня можно остановить застройку. А если нет, то все зависит Наших позиций позиции одной недостаточно. Но если позиция закона, которая говорит о том, что не прокуратура не ни... Органы милиции, не суда в том числе, не являются государственными структурами. Все правильно. Вы знаете, если знаете это... есть, да. есть позиция суда. А суд опирается не только на позицию закона, а также на позицию прокуратуры. Я... Ну так нам надо взять законы и требовать по закону. Проводите это только таким образом, делать, да. Потому что другого метода нету абсолютно и то, что вот мы остановили застройки, но нету гарантии, что это земля Для наша по этим. Відкрытое ага. а заседание. Да, но было. не было. Такого не бывает. Сегодня сигналили, сигналили у машині біля трамвая. О, яке счастье! А какие и не Люди. А ты видишь, уже какие ну а а а Пойди, пожалуйста, да. пойди, пожалуйста. Садись, по а а да? у а вас Вы не а можете да. забезпечити а нормально. Алексей, ряда, ряда. Посидите, пожалуйста. Добрый день. Забезпечити старі У нас є документи. Можна катати, сторона позовів знаходилась там, тому що у нас документи не хочуть. Забезпечить нормальними умовами розгляду справ. забезпечити нас нормальними умовами, розгляду справ. Це ж не питання. А де Скажіть пари, що ви? Часто процес його вимагає, ваш кодиць. Я розумію, але я вам ще раз говорю, це ваше забезпечити нормальний розгляд справи. Так не можна. Що ми Дівочки, ввити, значить, що Лена, Лена. Позивачі, є всі, Ковальчук, наконечний є. Відповідач, щук є. Немає. Станіко. Станіку. Є ще? Третя особа, немає. Лиса. Є, О... дякую, чому стані колоскую. Дядюк. Є на вічі є. До вечернього. Прокуратура. не Значить, у нас немає зранів кого, так? Це 3 особа. Це 3 кто. Представники позивачів, хто наз... є? A, називайте свої, будь ласка, прізвища. Представники позивачів Ну,

Давайте заходить. Давайте полностью занимайтесь <соединяйтесь> а чем-то. Ну а что это такое? Мы хотим слышать. Вот там можно пойти встать. Вот там под ссылочкой втискивайтесь. Давай. Микола Маркович. Ага. Давай. Стоять в коридоре это наше интересное. Вот, давай, вот так, проходите туда. Проходите.

А там тоже, да, старик. Ну, это же моя сумка, это не моя. Ну, ласка.

Teraz to podoba